Так. Проект песни о любви и о родине. Записываем песню на стихи Ахматовой «Мне больше ног моих не надо». Рушан Валиева, попрошу любить и жаловать. Поехали. Мне больше ног моих не надо, пусть превратятся в рыбий хвост. Плыву, и радостно прохлада белеет тускло дальний мост. Не надо мне души покорной, пусть станет дымом легок дым. Взлетев над набережной черной, он будет нежно голубым. Смотри, как глубоко ныряю, держусь за водоросль рукой. Ничьих я слов не повторяю и не пленюсь ничьей тоской. А ты, мой дальний, неужели стал бледен и печально нем, что слышу? Целых 3 недели все шепчешь, бедная, зачем? Отличный хвостик сделаем сейчас. Мне больше ног моих не надо, пусть превратятся в рыбий хвост. Плыву, и радостно прохлада белеет тускло дальний мост. Не надо мне души покорной, пусть станет дымом легок дым. Взлетев, так, да, я там опять что-то мне там Ничего-ничего, выпустит. все хорошо. Значит, с припевом. Не надо. Не надо мне души Души покорной. покой. Не надо мне души покорной, пусть станет дымом легок дым. Взлетев. Все, сейчас. Там все будет. Прекрасно. Творческий процесс. Дело такое. Отлично. Да, и как раз открыто, красиво, и вот до конца доведем эту фразочку. Не надо мне души покорной, пусть станет дымом легок дым. Взлетев над набережной черной, он будет нежно голубым. Отлично, спасибо.